Всем привет. Попал, значит, мне тут в руки частотник Danfoss, и я сразу же его разобрал. Сейчас мы осуществим пуск частотника Danfoss. С ошибкой 37 он к нам пришел. Есть такое дело. О, напряжение более 600 вольт. Устранили мы 37-ю ошибку. Напомню, частотник Danfoss. Сейчас мы проведем нехитрые испытания частотника. Питать мы будем его от сети 220 вольт через латтер и умножитель. Точнее, удвоитель. Мы получим здесь удвоенное напряжение сети в линию постоянного тока частотника. Раскрутим немножко мотор, погреем IGBT модуль без радиаторов. Но в этом ничего страшного нет. Что, поехали? Как видим, ошибка не появилась, и частотник собрался работать. Включаем. Параметры разгона ускорения задрали на минимум. Отображается выходная мощность. Седьмая ошибка — это потому, что резистора нет тормозного. Слишком большое напряжение с мотора идет.